Друзья, для тех, кто ищет изысканную, особенную, аутентичную модель печи-камина для загородного дома, прошу вашему вниманию чугунная печь-камин Invicta Avatio. Во-первых, она маленькая, компактная, миниатюрная. И, если обратите внимание, очень интересный корпус камина, несмотря на то, что он чугунный. Нет никаких ручек, ручка находится отдельно. Она вставляется сбоку, чтобы открыть нашу дверцу. Маленькая, правда, топочная камера, но как бы здесь задача камина создать красоту прежде всего и уют, а потом уже тепло.